Как в любви. Самое главное искренность, да. То есть если кто-то не искренность, не искренен, любви не будет. Хотя бы даже, даже уметь эту искренность, ну может быть, пусть она не будет надолго, как и в любви, да. Но в эту ночь и только с этим человеком мы искренне и всегда, правильно? Вот. И поэтому получается, а иначе, ну, и, а иначе много анекдотов, да, за чаем расскажем, как бывает. Вот. И тут нужна искренность. И спасибо вам, но искренность начинается с чего? С того, что открылись, да? Может, да. То есть открытость. Открытость. Ну, вверху оставили еще, разрушили мифы. И это нулевой уровень пошел. А дальше что? Открытость? Дальше. Искренность. Умение слушать друга. Да, умение. Точно так же как в любви, да, как сделать так, чтобы тебе Давай было хорошо. Открытость, искренность. Не, не, вот да. сейчас. Интерес. Еще. Слушать. Вот только что меня только. Что. Да, меня слушать. Меня договаривал. Последовательность, не да. слушать, но и Слышать, Слушать, слышать, да. Слушать, да. Это да. очень важный комментарий, да, потому что очень да, часто слушаем, но не, да, да, но, но не слышим. Последовательность. Дело в том, что умение слушать и пряморно подразумевает умение слышать, потому что нет, если вы не будете слышать, значит вы не умеете слушать. Да, да, да. А то да, так бывает: слышал, но не услышал, да. Вот, если мы хотим услышать, то услышим и услышат нас. Но если мы хотим, не просто, да, да. мы. Тут не не в том дело, чтобы быть аудиалами, да, аудиал, а в том дело, да, последовательность и дальше что? Итак. ответственность. Мне не держать голос. Порядочность. Ну и желание, конечно. Нацеленность на результат. Можно говорить, но должна быть конечная но главным бы я вот при всем, при том, вот нас много ну, собралось. Я, я э, человек, который много общался, вот считаю, что вот это самое важное, потому что все остальное можно э, сымитировать, сымитировать нельзя. Э, вот. И по сути, по сути, это все складывается и есть вот это и есть коммуникация. Да? Уважаемые коллеги, коммуникация... У нас, э, время подходит к концу. А? этой презентации. Пожалуйста, минуту еще на завершение, подведение итогов. Хорошо. И следующее. Да, э -э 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 -да, да, пожалуйста. Это все хорошо, это все интересно. Э -э если говорим о организации конкретной, о человеке конкретного из да. организации, который общается с конкретной э -э организацией, да. местной власти, центральной власти и так далее. Да? Да, ну, то есть на межличном контакт. Да. То есть, с другой стороны, мы знаем, что есть такая проблема, наверное, в Украине тоже маленькие все-таки рейтинги, доверие в неправительственном секторе, да? Так, а, вот а также местные, в местном и центральной власти. Я понимаю, откуда это, но все равно одними этими рекомендациями... Подождите. Я думаю, это э, не получится. Подождите. Вот, вот мы, когда говорим НГО, говорим власть. Но здесь люди и люди. Вот здесь... Вот здесь я когда-то был здесь, теперь э, или наоборот, да, когда-то был в власти, теперь здесь это может меняться. Люди и люди, коммуникация между людьми. А что надо людям для того, чтобы... Ну, я еще больше всего э, вот меня там не пускают в, в области в вузы, да, там типа и говорят, мы вот своих сейчас быстро научим и пустим своих там от ну от правильной партии. и что? У них же ничего не, не выйдет, у них нет искренности. Они идут к студентам без любви, а я люблю студентов просто так и все особенно студенты, да? Вот. И поэтому и, и искренность если есть то, то ничего я не бы... снять и вот это вот формула любви да по сути я да. считаю что нужно еще добавить доброжелательность и позитивизм настроение. Ну, собственно, да, может быть, я это вот сюда и вкладываю. Доброжелательность. что Доброжелатель. Если изначально нет позитивизма доброжелательности, то все это тоже перечеркивается. Не будет ни искренности, не будет. Ради чего? Напишите. Коммуникация. И все это ради чего? Да, но мы, мы, мы говорили, уважаемые человеки. Дальше мы можем уходить за.